Подходи сюда. Вот. Хочемо привітати э, Русланчика, да? ему вот сегодня 30, сегодня, да, 37, 47, ну, бачишь, я тебе сказал, что 37, я его омолаживаю, Господь омолаживает его, теперь твое здоровье, братик, на 37, вот твое здоровье на 37, а лучше на 27. Принимает. А, знаете, у нас целый дом смотрит на Олю и Руслана и восхищается. Знаете, сейчас приходит место из Библии, как женщина принесла две лепты и отдала. Да, Кому-то, знаете, в жизни, вот мы даже ходили, ладно, в общем, кому-то в жизни намного сложнее, чем нам. Даже просто сходить в магазин, сказать слово что-то сделать. Иногда кому-то намного сложнее, чем нам. Я смотрю, когда на Русика, я вижу его двух э, сыновей, которые уже выше меня. Здоровые, классные, там, не употребляют там, плохих слов. То есть, ну, реально классные ребята. И я смотрю на них и говорю, слава Богу, за Руслана, за Олю, за эти плоды, за этих богатырей, которых они воспитали, за то, что они. Со... Есть люди, которые здоровы. У них здоровые руки, ноги, все здоровое. Но они не могут сберечь семью. Они не могут воспитать детей правильно. Я смотрю на Олю и Руслана и славлю Бога. Да, потому что я вижу живого Бога в их жизни. Аминь. И Русик может сказать, там я не хочу в церковь, там я не. Но Бог действует в его жизни. Он любит руслан. Знаете, иногда мы говорим, я не люблю Бога, так он тебя любит. Ты можешь там маму не...» Мы не сможем родителя любить, так как он у нас. Никогда. Родители всегда больше любят. Убегаешь? Дети звонят. Поэтому а Руси. Богатыри. Я очень восхищаюсь тобой, твоей семьей, Богом, как Он действует в твоей жизни. За то, что реально родились такие классные дети, у тебя классная семья. Вот вами, ну, многие в доме нашем смотрят на вас, и они восхищаются. Поэтому я хочу пожелать тебе, чтобы ты действительно был счастливым. Вот, чтобы у тебя сердце действительно переполняло радостью и благодарностью, чтобы ты замечал в своей жизни вот эти алмазики, которые дал тебе Бог, что у тебя классная мамочка есть. Да, там э, ба, э, этот э, спляксик называет, что маму жены. <связывая> Теща, <связывая> <Тёща>, да. <связывая> Теща, да. Теща <Тёша> бывает <связывая> разной, да. Ну, разная бывает. но, э, так же, как и жена. Но они все равно тебя любят. Они все равно хотят о тебе заботиться. Поэтому я хочу, чтобы ты всегда замечал в жизни те вещи, которые будут делать тебя счастливым, чтобы ты всегда у тебя были мечты и цели, которые тебя э, вперед, да, заставляют тебя про, ну, просыпаться, чтобы ты просыпался радостным, вау, Я... еще один день, вау, он что-то мне приготовило классно, поэтому мы тебя все любим, поздравляем, да, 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 да. вот. Да. Восторг, сейчас, давайте помойся, Кто там Хочет, можно подойти там, возложить руки, можно так с места, да, помолимся за Миссию, когда слушать. Небесный Отец, Папочка, спасибо тебе за нашего Русланчика Боже, за то, что ты его любишь, Боже, за то, что ты его хранишь, за то, что ты с ним проходишь, Боже, все трудности, Боже, что ты ему даешь силы, Боже, даешь людей, Боже, которые иногда ему помогают держать руки, Боже. Он многим помогает, он помогает своей маме, Боже. Спасибо тебе за Руслана, Боже. Мы просим, чтобы ты еще в большей мере действовал через него, Боже чтобы он еще больше ощутил твою любовь, Боже, чтобы он еще больше был счастлив, радостный, Боже, чтобы еще больше у него было, Боже, здоровья. Мы просим, чтобы ты, Боже, дал ему действительно чудо. И он видел, Боже, живого Бога в своей жизни, Боже. Я не знаю, что это будет. Или исцеление, Боже, или другие какие-то чудеса. Они уже были в его жизни. И я знаю, что они будут, Боже. И сегодня, Боже, я прошу тебя на его день рождения, просто дай сверхъестественно, Боже, ему какие-то твои дары, какие-то твои подарки, Боже. Я спасибо тебе, что ты исцеляешь его семью, его о, Боже, что ты действуешь в его жизни, Господь. Спасибо тебе за нашего русланчика, Боже. Пускай действительно у него будет счастливая судьба, Боже. Счастливая судьба, Боже. Счастливые дети, Боже. Я верю, что то, что ты делаешь через него, Боже, то, что он приходит, это, Боже, благословение будет на его теле, на его внука, на нашего братика нашего. Аминь.